Так, погнали сегодня снова. Второй раз забыл я. Ой, включить запись звука. Это Audacity снова отыграл, как обычно, годнейший летсплей за Эдди. 3-1 в итоге из 4 боев. Ну, что поделать, еще давайте отыграем. Я как бы не брезгую. Вечер уже, правда. Сейчас еще больше зафукаем. Ну ладно, снова без разминки. Погнали с лету. С Эдди. Посмотрим, как он будет. Один, кстати, я ему всухую профукал бой. То есть два из двух раундов. В одном даже Flawless Victory у него был. Посмотрим, серьезен он сейчас или нет. Ну, вроде похоже, что не дремлет его дух. Смотрите-ка, как-то просираем, причем так стабильненько. А он годный эти массы шляп. Да что ты шляп, проститутка. Подловил меня, сука. Что ты скажешь-то? Прям серьезно подлавливает меня. Но я так, блин, тут камни порвал сверлом. Скотина, я только хотел сказать, что не лыком шит. Исконно русские выражения он не любит. Опа, я на самый говняный трюк попался. Ну подумаешь, на одно. Он, кстати, умеет так до кровушки разрывать своим демоном. Какую-то херню провернул невидимую. Ничего не знаю, я сильнее тебя. Вот опять до кровушки хотел разорвать. Ах ты, сигнорировал мою херню эпичную. С дымком, дымную мою атаку. Да ты чё? Чё бы я ни говорил, ты всё равно крут, да? Ты не понял, с кем ты бьёшься, Кент? Ну снова, как обычно, в общем. Один раунд. Что я ему профукал, даже сам не заметил, как проиграл. Вот так и бывает, блин, задумаешься, что он типа, о, не такой уж он и мощный, оказывается, ты скотина. Еще того он херню свою может запилить-то, известную. Че ты думаешь, я тебя не достану, да? Хренел акулой своей выпрыгивал. Тебе с Мэй лучше в одном классе учиться, блин, школьный хренов. Ты понял, да? Чё ты думаешь, раз у тебя ноги длиннее все, можно в модели идти, да? Нахер раз-два-то там. И чё ты не умеешь, Кент, закрытые глаза. Это только те, как отягчающие обстоятельства. Как ты вообще справлялся с постом главы гильдии убийств ассасинов, то бишь? Вообще, как я говорил, очередном годнейше записанном, но не продемонстрированном по техническим обстоятельствам летсплее. Я частенько играл в свое время в релавиде за Эдди ради его тени. Потому что мне вся эта демоническая хрень нравится. Ну, как бы Слэйер его превзошел. И по силовым параметрам. И в общем и целом, ну то есть он реально сильнее Эдди. Эдди довольно слабый перс. И профукать ему можно, только пропуская его удары нарочно. В принципе, чем я и занимаюсь. Но тем не менее, как бы, сами видите по количеству здоровья. То есть он, я очень много ударов пропускаю. В принципе, мог бы и не пропускать, но я знаю, насколько они слабые. И сколько примерно мне его ударов нужно, чтобы пропукать. Но иногда я зазнаюсь и, конечно, отхватываю по самое не хочу. Даже от Эдди. Но Эдди не слабее Робокая. С учетом всех его плюшек запоподобных и фаустоподобных. Блин, как он компот-то запиливать начал.
Аж противно стало. Снова меня загасит, что ли? Нет, нет, дружок. Я это так не оставлю. Ты думаешь, ты все? Тень, значит, все, капец. Можно тут учинять беспредел, но смотри. Как-то так, один-один пока идем. Не очень мне это нравится. Надо ему не... О, смотрите-ка, я завалил его зверушку. Надо как-то научиться не попадаться на сверл, там, на всякую херню, на эту теневую. Надо, считай, быть неуязвимым к его атакам всем. Потому что он весь, блин, из этой херни теневой. И почаще свои блочки. Вот он довольно тормозной, особенно... Он плохо, очень медленно восстанавливается. Ну, то есть, на заметку тем, кто любит за Эдди играть, он очень тормозной, когда ему тяжелый какой-то удар нанесешь. Херня какая вылезла из туалета, блин. Я просрал ему, смотрите-ка. 1-1. Давайте попробуем еще раз. Не хочу я так. Хочу 2-1. Один в уважение к тому, что все-таки на тебе была гильдия. В уважение к тому, что ты все-таки одержим демоном каким-то, и что я за тебя играл. Но остальное в уважение к Слэйру. Слэйр все-таки не лыком шит. Че ты думаешь, ты Кент, а? Ты понял, ты на кого нарвался вообще? Ха, получил Кент кривой. Судики москощи дикиру томоттана. Думаю, ты много можешь, а ты, оказывается, вообще хрен с горы. Кто тебя взял-то вообще, а? Ты откуда такой красавчик? Модный, что ли? Модник? Эй, модник, получи в подбородник. Как пел один не очень известный... Как его, блин, шоумен? Шоуменом-то не назовешь. Блин, что-то я заболтался, опять напропускал сотню тысяч ударов гребаных. Держи кусок свиньи! Ты чё думаешь, ты крут такой, а? Икру свою спрячь, а? Быстро! Заткнулся! Блин, я профукал ему! Это уже начинает напрягать. О, нога затряслась. Я не такой нервный, нет. Эта херня меня не проймет, теневая. Ну как-то, блин, вообще несправедливо. Я ударю, он удар. Нет, только я удары. Получил, да, Кент свой? Держи свое при себе, а, да? Цезарь, что ли? Не знаю, при чем тут эта херня, но это прикольно. Не-не-не, подожди, ты свою херню-то спрячь. Ты думаешь, по чесноку биться, да, хер тебе? Я кодов, кстати, не знаю, но я думаю, они тут есть какие-то. Хотя к черту коды, тут такие камбухи, что, блин, есть годные камбухи, блин, но с ним не провернуть, у него рейндж широковат. Хотя он сам по себе довольно тормозной. Змейку запилил, да, чё ты слышишь, ты успокойся, дед. Бич, enough with this shit. Stop picking me up. You pick up master. А, бич, поймал меня. Херасе он камбуху пропилил, держи мою. Мне достаточно 3 ударов, чтобы быть таким же мощным, как и ты. Ха, получил, говнюк. Меня разозлил уже капец. Ни раунда ему больше, ни раунда этому козлу. Воу, своим говновым монстриком теневым меня подловил. Слышь, я падаю еще. Слышь ты, оставь меня в покое. Leave me alone, bitch. Слышь, у него рейндж
длиннее моего. Причем не слабо так длиннее-то. Спрячь дубинку свою, спрячь, а? Менты сейчас придут. Я мент, я тебя бью сейчас. Эй, не, слышь, я так еще один раунд ему просрою, нет! Нет! Скотина. Ладно. Слышь! Хера себе, он как бьет! Еще и мой сблокировал, нет, нет! Успокоился быстро, Кент! Не знаю, наверное, поэтому я гопником не был, потому что гопники, блин, такими слабыми кажутся. Я никогда не хотел слабым казаться, хотя в детстве очень слабым был. Спрячь свои дрели, долбанный Кент, ты кто, блин? Монтажник, что ли? Высотник? Получай, высотник. Подворотник. Охереть. Тихо, тихо. Я не думал, что он меня уже настолько загасил. Слышь, тихо, хватит снизу бить. У меня снизу слабый блок. Кент, ты гребаный. На подбородник, Кент, ты кривой. Ха-ха, так, блядь, победил. Так, ну давайте еще разок для уверенности. Все, если ли он... Да. Погнали. Ну, с новых сторон не открывается Эдди. Все-таки как-то посерьезнее его начал как противника воспринимать. Не настолько серьезно, как там Джонни, например, или Кая Киски. Ну, Кая Киски я вообще очень серьезно воспринимаю. Только Потемкина и Ино я серьезнее воспринимаю. Ну, и Запу, может быть. Остальные примерно так, на уровне. Ты слышь? Хватит блоки свои. Спрячь, а? Хера себе у него, блин. Как он замедлил-то меня. Слышь, ты хватит свои дрели, да? Как они неудобные, эти дрели. Ты слышь, троекратный чемпион по говну, блин. Чё ты думаешь-то? Ты такой крутой, да? Воу-воу, как он быстро восстановился. Я не думал, что он так быстро может. Хотя примерно знаю его возможности. Ага, получил кем-то кривой. Белобрысая белоснежка, блин, без тени. Это же позор, без тени. Ты чё? Ты просрал тень свою. Мне. Нет, я дважды на пукан не сяду на свой. И так он дрелями помучен уже. Тихо. Ты тихо, хватит нижними бить. Ты чё такой, блин, подлый, а? Выходи, подлый трус. Фига себе ты. Мутишь-то, ёпарасете. Во! Он свою гипердрель достал. Он убил меня опять. Что-то вообще стрёмно стало. Нет, не отдавать ему гребаную инициативу. Кстати, пока он летает, он, по-моему, на земле ничего не может сделать. Я правильно понимаю? Потому что, типа, тень должна у него действовать только в определенной плоскости. Было бы нечестно, если бы он еще и слышит два раза своим дельфином. Спрячь дельфина, я сказал. Чё, ты понял тактику, да? Тактику понял, да, Кент? Держи, нет! Только нет, да! Фига себе, он меня чуть не кохнул. Ладно, ну теперь я точно все записал, все. Пауза. Так, погнали. Почему-то сегодняшний сингалонг. Maroon 5, This Love. Но, как бы то ни было, я это спою. Мне эта песня нравилась и раньше, и в принципе, я ничего особо против нее не имею сейчас. Но единственный клип так себе. Погнали.
I was so high I did not recognize the fire burning in her eyes, the chaos that controlled my mind. Whisper goodbye and she got on a flame, never to return again, but always in my heart. Oh, this love has taken its toll on me. She said goodbye too many times before. Her heart is breaking from me and I have no choice, cause I won't say goodbye. Best to feed her appetite, keep her coming every night, so hard to keep her satisfied. Oh, keep playing love like it was just a game, pretending to feel the same, so turn around and deal again. Forever, this love has taken its toll on me. She said goodbye too many times before. Her heart is breaking from me, and I have no choice, cause I won't say goodbye anymore. Whoa, whoa, whoa. I fix these broken things, repair your broken wings, and make sure everything's alright. It's alright. Pressure on your hips, taking my fingertips, every inch of you, cause I love like what you want me to do. This love has taken its toll on me. She said goodbye too many times before. Her heart is breaking apart.